Тебя я снимать не буду. Я не причесанная. Но... у меня есть расчесочка. Что, ребята, это было что? Это было пипец. Я не знаю. Короче, что можно сказать? Чтобы понять, что был прям дождь. Ну, здесь все равно не видно. После первого вот здесь лужица собралась. Пленкой чуть накрыли на всякий случай. О, тут прям умываться можно, Олег. Короче, ванночка, да. Чистая вода, что называется. Весь сервис, даже раковина есть в нашей палатке. Короче, тут был прям вот очень трэшевый дождь. Кто-то видел его вчера, по крайней мере, знакомые сказали, что в Москве даже они не рискнули выйти на улицу, вызвали такси и не идти по улице. Короче, вот мы попали под него и классно промокло. А, водичка прибавилась в реке на пару сантиметров. Ну вот мы заходили, вот где вот этот вот начинается вот этот перешейчик, вот здесь вот где-то, то есть вот это вот все оно прибавилось. Вот, ну и по течению видно, что прибавилось. За одну ночь причем. Вообще, типа, дождь, как бы, но он есть такая изморозь. Если это тот дождь, который обещает прогноз погоды, то вообще пофиг. Якобы вот сейчас идет дождь. Вот так. Вот такая у нас конструкция матрасная. Если у вас те самые байдарки, а-ля матрас, на котором ты плывешь, вот, соответственно, великолепно он превращается из лодки в матрас. Вот так, потом мы их перевернем, надуем, отправимся дальше. Холодно, да. Короче, вот так вот все это делается. Feels like we found home again on the road that's grown within. Вот как у меня ноги загорелись вчера. I'm dreaming of the road again. Видеообзор получи. Тебя байдарку купают. What am I waiting for? Am I waiting for a sign that I'm brave enough to fall? Can I just fail enough to bail out? I'm in my Wednesday suit. I'm just so sick of this commute. Are they always speaking to me? Only advertisers know me. Maybe I'm just falling away, counting down the trying to make a better mistake. Oh, call you when I land. Don't think about the distance. Do you understand? Not everything is missing. Oh, we're gonna figure it out. Значит, нам стало лень спускаться с небес на землю. Решили скипятить чаек. Вот такая вот у нас не самая опасная конструкция, но так это придерживать надо, короче. Связались и плотиком плывем. Красота. Сейчас. Птички поют. Просто, вода кипит, главное, чтобы она не полилась мне на яйца. А то яйца сварятся.
растет на пороге, но мы кипятим чайник. Чай кипит, пожалуйста. Нас несет на пороге, да. Теперь рассказывай про бульон. Вот как делаются сосиски? В лодке во время прохождения порога очень просто. Не надо наливать много воды, да, иначе вы нахуй перевернетесь на камнях. Поэтому чуть-чуть наливаем и... I thought you said you loved the ocean when we were standing at the shore. You didn't even dip your toes in, but I believed you just took your arm. Yeah, when you lied to me, I smiled, 'cause I don't know how long we've got. And when I look back at the pictures, I can remember things that were not. I used to try to make believe you were the other half of me. Tell myself you made me better so I never had to leave. All the while I'm swimming and you're watching from the beach. I thought you said you loved the ocean. By the time I'm back in Boston, you'll be home in California. And by the time you finally want me, I won't be close enough to keep you warm. And that's my problem with emotion. There's no control in where it goes. One more drop is overflowing, your glass is broke. See me anymore. I used to try to make believe you were the other half of me. Tell myself I made you better so you could. Ради таких моментов надо было грести, да? Не, ну вот где ветрено. И когда мы мимо Тучкова проезжали, вот там как не очень уютно. Drop is overflowing, your glass is broke, can't see me anymore.